Вот умница, а? Поднялась вообще. Нормально. Ну ты вообще красотка, стоять. Слезай. Капец, страшно. Слезай, слезай. У тебя, наверное, руки вообще, да, сейчас это? Нет. Умерли. Так, ребята приехали к нам из Екатеринбурга. Саша пока что первая девушка, которая заехала на Караку на мотоцикле. Вот на том. Вот на том. Вон он, красный красавчик. Чё, как впечатление? Много. Пятеру дашь? Класс, вообще молодец. Рекомендую.